все конструкции, стеновые перегородки, несущие стены там и так далее, они имеют еще запас прочности по несущей способности, по материалам. А фундаментная часть, она не несет сегодня тех нагрузок, которые необходимы. Я принял решение выполнить цементацию этих фундаментов с цементацией грунтов, совместил все вместе. После закрепления грунта мы после этого крепим уже само тело фундамента. Под давлением закачивается туда раствор. И раствор идет в разные щели, пустоты, трещины. Он заходит и между фундаментом, где там грунт слабый и так далее.